друзья! Меня зовут Наталья, мое духовное имя Гуру Ади. Я хочу пригласить вас всех 22 сентября в город Винница, йога-центр «Лотос». Я буду проводить волшебную практику под звуки гонга. В этот день планета Земля вибрирует с частотой баланса, и мы можем прийти в точку ноля. И с этой точки ноля у нас есть возможность сбалансировать нашу женскую и мужскую часть, для того, чтобы мы были в жизни процветающие, радостные и счастливые. Если у вас нет возможности присоединиться к нам в центре, у вас есть возможность присоединиться в онлайн-группу. И я с радостью буду всех ждать, и мы вместе сможем пройти тот путь, который нам нужен свыше. Этот день невозможно пропустить. Мы его используем для себя, для своего блага, для своего счастья и для своего